Всем привет-привет! Вы на канале Diamond. И сегодня у нас будет влог. Играем с котенком. И вот наш герой. Это полуторамесячный котенок Максик. Сегодня мы с ним будем гулять. Он очень игривый, пушистенький, в общем. Он не оставит вас равнодушными. Сегодня мы с ним будем гулять. И вот наш котик теперь сам залазит в эту переноску, чтобы сходить погулять. Как вы видите, он сам залез. Ну что, Максик, идем гулять. Сейчас он пойдет гулять. Выходи, Максик. Сейчас он побегает по лужайке. Оп, прыгай. Оп, молодец. Побежал. Любимое место Максика — это деревья. То есть он также лезет на дерево. Ну что ж, пока Максик резвится на травке, мы просто покатаемся на качелях. Максик очень любит бегать. Как мы уже когда-то говорили, любимое место Максика — это деревья. Особенно ветки. Вот наглядный примерчик. Пока что он просто резвится. Хорошенький. Пока мы катаемся, наш котенок весело гуляет. Вон наш котенок. Ой, Максик! Он меня напугал. Вот наш Максик резвится под качели. И все же, как он любит траву. Ой, Максик, солнышко. Вперед, Максик, вперед, вперед. Ой, ты наш хорошенький. И у Максика есть еще одно любимое место. Тоже достаточно такое любимое. Он как раз с него сейчас бежит. Любимое его место — это его воображаемые джунгли. Он очень любит здесь рыться. То есть, да, так сейчас идти его вообще не видно. А вот оно, наше чудо маленькое. Кто считает, что Максик просто чудо, ставьте лайки. Кстати, ребята, под предыдущим видео знакомство 20 фактов об нас не удалось набрать очень много лайков, зато много просмотров. Но все-таки давайте же попробуем все вместе. Делаем маленькую эстафетку. Набрать на этом видео 20 лайков. Мы вам будем очень благодарны. Также я уже такое говорила, кто считает, что котенок миленький, также делайте репосты и ставьте лайки. Смотрим, что делает наш Максик. Пока что он просто сел, да. А нет. Я не знаю, посчитайте, сколько раз он за видео залазил на дерево, будет интересно. Обязательно посчитайте. О, какой у нас верхолаз. Кстати, сейчас запечатлен исторический момент. Максик первый раз так высоко залез на дерево. Он еще котеночек полумесячный. В общем, и это для него рекорд. А еще он очень любит сидеть в засаде. Такой он ловкий, быстренький, маленький. С ним очень весело играть, он шустрый. Вообще чудо. Тем временем у Ани придется чуть отложить. Вот еще одна привычка котенка, он любит рыть себе ямку. Причем не в туалет ходить, так как ходит он в лоток. Он просто роет себе ямки, путит свои беленькие лапочки и играет в земле. Это его такая забавная причуда. Ну что ж, теперь давайте посмотрим, что там делает Аня. Она в другой стороне двора. Сейчас сходим к ней. Итак, сейчас где наша Аня? Что там? Смотрите, что я нашла. 1 копейка белорусских рублей 2009 года. Да, это наши белорусские Копеечки, да. Прикольно, может, склад зарыт. Прикольно. Так, где же наш Максик? А, вот Максик, он уже прибежал в сторону Ани. Опять бегает.
И знаете, ребята, редко можно такое увидеть, когда Максик лазит по закрытой песочнице. Да. Он достаточно любопытный котенок для своего возраста. С ним никогда не соскучилась. Такой он хорошенький. Да. Ну что ж, ребята, на этом видео кончается. Ставьте пальчики вверх, подписывайтесь на канал. А также я опять рекомендую канал Смайлик Шоу, потому что мне, знаете, хоть там качество не очень хорошее, но все же мне эти видео нравятся. Всем пока-пока. С вами была Аня И Даша. Вы были на канале Diamond. Всем пока!